космических снимков дистанционного зондирования Земли дает первые результаты. По данным Института космических исследований Российской академии наук, обнаружен корабль, который проходил 23 сентября в 7 утра вблизи Галактического пляжа, из которого был осуществлен сброс вод. Сам объем очень незначительный, конечно, он не мог привести к тому эффекту, который мы наблюдаем по всей акватории, но даже по этому случаю судно 100% будет установлено и даже уже передано в правоохранительные органы.